Тучка, вставай! Помоги Кеше разбудить белую тучку. Беда! Катастрофа! Тучка! Да быстрей же! Звезда упала! Да, упала! Где упала? О, тучка, пошли скорее! Я тебе все по дороге расскажу! Тучка, помнишь, ты рассказывал про звездопады? Я пошел, значит, лес утром. Ой. И тут такой. И вдруг, бах, в траве звезда лежит. И горит. Я к ней подхожу. И чуть в обморок не упал. Ой. Не забудь взять цыпу с собой. Ой. Ой. Помоги найти звезду. Вот она! Вот это здорово! Настоящая! Я знал, что тебе понравится! Так, нам надо ее назад, на небо вернуть! А то там на небе звезды могут закончиться! Кеша, небо ведь высоко! Как же мы ее туда вернем? Как-как? Ракету построим! Нажимай на те предметы, которые помогут Кеше собрать ракету. Это то. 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 Это пригодится! Это то! Мальчики, а вы не видели случайно? О, лисичка, привет! Как тебе наша ракета? Большая! А где дверь? Сейчас сделаем! Помоги Кеше собрать в ящик разбросанные инструменты. Это то. Это возьмем. Это то. Это пригодится. Помоги Кеше выбрать, каким инструментом вырезать дверь. Это пригодится. Звезду нужно вернуть до захода солнца. Обратный отсчет! 5, 4, 3, 2, 1 с ниточкой, 0 с половинкой. Старт! Помоги Кеше и Тучке доставить звезду на орбиту. Уворачивайся от препятствий, нажимая влево, вправо. Отлично! Пойдет! Здорово! Ух ты! Уху! Круто! Красота! Здорово!
запускаем звезду. Не цыпу, а звезду. Извини, рычаги перепутал. Пора домой. До свидания, звездочка. Да, какой прекрасный день. Какой ужасный день. О, лисичка, ты чего такая? Я где-то в лесу потеряла свою сережку и никак не могу ее найти. Что за сережка? Сейчас мы ее вмиг найдем. Вот такая же, звездочка. Ой, а твоя звездочка, похоже, теперь там. Где там? На небе. Мы ее с Тучкой на ракете отвезли. В созвездие сережек, звездочек. А что? Звездное небо неплохое место для моей сережки. Может, и вторую туда отправим? Завтра летим всем вместе! Вернем твою сережку, звездочку! Большая медведица, малая медведица, кощерега, мне учить надо. Карта звездного неба. Звезды учат. Зачем тебе это? Каждый белый медведь должен знать все созвездия на небе. Так ты никогда не выучишь. Тебе нужен наглядный пример. Звезды. А днем звезд не видно. Ночью. А ночью вот карту не видно. И спать очень хочется. Тебе в планетарий нужно сходить. Куда? Ну, там, где звезды, можно наблюдать и днем, и ночью. В твоем лесу есть такой планетарий? Нет. Тогда? Тогда буду учить по карте звездного неба. В лесу нет, а у меня в Берлоге есть такой планетарий. Точнее, скоро будет. Пока Кеша бежит к себе в домик, давай познакомимся с главными героями. Наш Кеша. А это Тучка. Я лисичка. О, цыпа! Меня в Берлоге скоро будет такой планетарий. Помоги Кеше выбрать, с помощью какой книги построить планетарий. Это то. Помоги Кеше построить планетарий. Придумай, из чего сделать звездное небо и созвездие. Так. Здесь повесим ковшик. Забавненько. Так, осталось самое главное. Найди схему ракеты. Так, что мне пригодится? Это не то. Так. Это не то. Это пригодится.
Лисичка, ты как раз вовремя. Заходи. Планетарий. Тучка, ты не сильно ушибся? Так это и есть твой планетарий. А почему все на веревочках? Веревочки? Да, на них как раз можно и не смотреть. Ты взгляни на это все! Вот это, например, созвездие Большая Медведица. Все прям как у тебя на картинках. Ну, почти все. Вот созвездие Чаши. Собственно, даже нескольких чаш. Одна, правда, разбилась, но это не важно. А молоток-то тут зачем? Ну не может же такого быть, чтобы на всем небе не было ни одного созвездия молотка. Вот я и повесил его в углу. Там пустое место оставалось. Молоток я сниму. Ну раз нет на небе такого созвездия, значит нет. Хотя зря. Я бы завел. Нет на небе никакого молотка. Ну, давай, я все починю. И ты сможешь учить звезды в моем новом планетарии. Я лучше на природе. По твоему планетарию у меня не получается. Помоги распутать тучку. Тучка, подожди! Ты куда? А звезды учить? Тучка! Ну что, ты обиделся, да? Тучка! Тучка! Светлячки! Нажимай на мигающего светлячка. Похоже на ковш. Нет, скорее, это большая медведица. Нажимай на мигающего светлячка. О, Кассиопея, слушай, тучка, ты говорил, на природе звезды хочешь учить. Так вот же, нам природа звезды показывает. Вот Орион. Это скорпион. На созвездие Малого Льва. Водолей. Ну почти водолей. Thank you.
Сова сказала, что это не Млечный путь, а звездный дождь. Много ты в совином языке понимаешь. Сова сказала, что уже наступила ночь, и пора спать. Ну, тогда спокойной ночи, Тучка. Спокойной ночи, Миша.